Сегодня какое число? 13? Да. Воскресенье, 13 сентября, 2020 год. Что, грузим? Угу. Мотоцикл-то японец хороший. Был, по крайней мере. Только задней покрышки вообще нету. Покрышка задняя лысая, в хлам. Прям вообще в хлам лысая. Ну, что-то скоро не спешит, значит все нормально. Тут два варианта. Если скоро не спешит, значит либо все нормально, либо уже нечем, нихуя уже крови. Фу. Судя по тому, какая лужа крови, походу уже не все нормально. Вот, так а тут несколько машин. Пластик, пластик, пластик.